который в последующем скончался, второй более молодой 19-летний парень, но уже будучи привлеченные по уголовной ответственности, не поделили между собой некоторые вопросы. И в результате чего молодой 19-летний парень схватил топор, ударил по голове этого своего друга, с кем они вместе проживали в доме. Тот в течение двух часов еще стонал, ему не была оказана никакая помощь, вот находился в тяжелом состоянии. Пока этот молодой человек вышел, погулял и приходил в себя после совершения такого тяжкого преступления, вернулся, потрогал, тот уже был мертв. После чего он его связал веревками, положил в покрывало и скинул себе в пол дома, где они проживали. После чего на следующий день он отошел, с погреба вытащил его и вынес в лесополосу. Это еще произошло 3 числа, где сегодня он был обнаружен людьми, которые косили траву, они услышали неестественный запах трубли, подошли, обнаружили это судебно медицинская экспертиза была установлена, что действительно тяжелым тупым предметом в область головы и в результате чего он и скончался. Этот молодой человек сейчас уже дает показания, он будет задержан и, я думаю, судом будет принято однозначно меры пресечения, содержание его под стражей. Кроме того, вы знаете, что в прошлом месяце у нас был обнаружен в Орске труп мужчины в Ленинском районе.